Всем привет, ребята! Привет, ребята! Сегодня мы будем делать вьюгу в стакане, да, Данюша? Покажем, как ее надо делать? Нам для этого нужно масло, водичка и белая краска, таблетка и блесточки, да? Давай сначала... И кисточка. И кисточка. Кисточкой мы будем И краску... краска. Да, правильно, молодец. Исправил маму. Давай. Сначала надо налить масло. Да. Да. Тебе важная миссия, держи. Наливай сюда. Полностью все переливай. Лей, да, да, лей. Весь. Все вылил, да? Какой ты молодец. Теперь давай мою баночку. Давай. И давай теперь блестки. Давай, я тебе помогу открыть. У нас здесь вот такие блесточки, звездочки. Вот такие блесточки. Много блестки. Да, мы всех туда масло высыпаем. Вау, да? Как красиво! Теперь давай. Надо взять, налить водичку сюда. Давай водичку. Да? Стой, нет, не наливай пока еще. Надо взять краску. Да, мама, краску тебе открывает. И бери кисточку. Бери кисточку и краску водички. Мешай, делай водичку. Надо сделать белого цвета. Бери краску. Да? Нет. Да? Водичку, да. Да. Окунай прям водичку, мешай. Все, водичку. Мешай. Еще ровно краску. Молодец. Надо эту водичку налить сюда. Ребята, теперь нам надо взять вот такую какую-нибудь шипучую таблетку, да, Данюш? И бросай ее теперь в нашу смесь. Давай, опускай. Да, ложи теперь таблетку туда. Ну что происходит? Принимайся. Получается? Твой падает. Падает много. Блесточки наши еще не поднялись, да? Много пены тут. Много пены? Да. Маленькие батончики. Маленькие батончики. Да. Нравится тебе? Да, такие маленькие батончики. Да, кидай. Да, все бросай. Вот это вьюга, да? Прикольно, тебе нравится? Да. Блестки полетели. Плюс пена поднялась. И пена поднялась. Классно. Ну что, ребята, вам понравился наш опыт вьюга в стакане? Скорее ставьте нам лайки и подписывайтесь на наш канал. Привет! Данилес!